В прямом эфире новости Татарстана. Здравствуйте. В студии Даяна Саитова. И в начале коротко о главных темах выпуска. Накал борьбы, натянутые нервы и запредельные эмоции. Чем запомнится заключительный день чемпионата WorldSkills? Сергей Хайдаров. Они несут рабочие профессии в массы. Я вижу, что нужно готовить профессионалов, готовить на самом высоком уровне. Сегодня послы чемпионата WorldSkills посетили площадки с компетенциями. Какие у них остались впечатления? Об этом Зарина Ахметова. От трендов к инновациям. На самом деле вы много интересных вещей сказали. В Татарстане могут внедрить новые прорывные технологические решения. Какие? Узнавал Рамиль Шайдуллин. Более 1000 журналистов на разных языках, но все об одном. Кубудия, that was quite nice. Чемпионат WorldSkills через объектив иностранных камер. Об этом Алия Хайрудинова. Слезы профессионалов, эмоции болельщиков и последние мгновения мирового чемпионата. Сегодня на Казань-Экспо было жарко как никогда. Конкурсанты сдавали готовые изделия, проекты и программы. Это финиш на всех 56 площадках. Инструменты в сторону сложили 14 татарстанцев в составе сборной России. Сергей Хайдаров постарался запечатлеть лица, возможно, новых чемпионов WorldSkills. Казань-Экспо. Четвертый, последний и самый ответственный день соревнований. Больше возможности доказать, что именно они лучшие, у участников просто не будет. Это компетенция изготовления прототипов. И здесь за медали борется наш татарстанский представитель сборной России Айдар Минеев. Он спокоен, движения четкие и уверенные. За спиной татарстанца уже собрались соперники. Все снимают на телефон. Видимо, чему-то учатся. Даже это и не заметил. Потому что я был сконцентрирован на работе. Просто перенимают опыт. Обязательно 2 кармана, 2 рукава, пиджачный воротник. А вот Эвелина Алтунян уже может показать свою готовую работу. Это пальто девушка из Татарстана сшила во время соревнований. Пока она работала, родители были рядом. Это просто не передать, конечно, эти эмоции. Очень переживали, очень. Бессонные ночи как-то. Сегодня, конечно, последний день для нас был самый страшный. Прямо сейчас мы находимся возле одной из самых красивых и эффектных компетенций. Это ландшафтный дизайн. Только посмотрите, как работают молодые профессионалы. Кстати, это работа нашей российской национальной сборной. Хочется сказать, что очень круто действуют ребята. Обратите внимание, какое большое количество зрителей следит за всем происходящим, как за самым настоящим шоу. И, кстати, мы услышали, многие подшучивают. Таких бы мастеров да к нам на дачу. И невозможно не согласиться, ведь ребята действуют очень профессионально. Ближе к финальному свистку этот павильон стал больше напоминать футбольный стадион. Сами участники сборной России такой поддержкой были приятно удивлены. Поддержка очень помогает, потому что ускоряешься и понимаешь, что за тебя болеет вся страна. Не эмоциональный сильный человек, но здесь я прям вообще растрогался, расплакался. Последний день везде борьба за медали, но атмосфера, несмотря на это, на площадках дружеская. Кто твои самые главные друзья среди соперников? Японец, китаец, кореец. А почему азиаты именно? Потому что по нашей компетенции все азиаты очень сильные. Татарстанцы на чемпионате и медициной занимались, и сантехникой, и неисправность тракторов определяли. Я потратил 3 часа. Были проблемы с тем, что у машины не было зажигания, машина не запускалась. Соревнования закончились, теперь и с друзьями обниматься можно. В компетенции мобильная робототехника сборную представляют сразу 2 татарстанца. Это Оскар Арсланов и Эмиль Мифтахов. Выступлением довольны и поддержкой болельщиков тоже. Очень много ребят с 2016 года, когда мы выступали в Гетеборге, в Швеции, на Евроскиллсе. Очень много ребят приехали поздравлять, приехали поддерживать, очень приятно. Теперь нашей сборной остается лишь отдыхать и ждать завтрашнего дня. Результаты чемпионата организаторы озвучат на церемонии закрытия. Сергей Хайдаров, Ринат Сафин, ТНВ, Казань. Итак, на площадках Казань-Экспо тишина. В эти минуты огромный комплекс покидают участники соревнований и болельщики. И у нас прямо сейчас есть возможность связаться с Зариной Ахметовой и спросить, кто из татарстанских ребят поставил точку в чемпионате. Зарина?
Добрый вечер, Даяна. Прямо сейчас мы находимся в комплексе «Казань-Экспо». И буквально несколько минут назад здесь был дан официальный финиш соревновательной части. Сейчас мы находимся на точке, где проходили соревнования по компетенции ресторан и сервис. Здесь уже пустеют столы, убирают посуду. Все как после большого праздника. Это был действительно большой праздник не только для гостей, но и для самих участников соревнований. И с некоторыми из них нам удалось пообщаться. Это наши татарстанские ребята. Они говорят, что когда сегодня все закончилось, первым делом они позвонили своим родным. Ребята признаются, что именно семья поддерживала их на протяжении всех этих нескольких дней. Давайте послушаем, о чем они нам рассказали. Приезжала семья моя, вместе провели несколько часов, и дальше я продолжил. Само участие, оно тоже очень важно. Это большие шаги для меня, как для профессионала. То есть впоследствии я же не остановлюсь только на этом мировом чемпионате. За 4 этих соревновательных дня площадка «Казань-Экспо» стала для ребят настоящим домом. Они были здесь с утра и до позднего вечера, проводили здесь все свое рабочее время. Здесь у них появились новые знакомства, новые друзья. Но сами задания для ребят, как они говорят, были довольно непростыми. Но все равно им удалось с ними справиться, и сейчас они чувствуют настоящее облегчение. Ну и своими эмоциями они, конечно же, поделились с нами. Давайте послушаем, о чем они нам рассказали. Было скорее не сложно, а объемно. Объемное задание очень, и было сложно успеть, в первую очередь. Но эмоции, конечно, зашкаливают, потому что я очень этого долго ждал, и наконец-то свершилось. Но имена участников-победителей нам сегодня, к сожалению, узнать не удалось. Их объявят только завтра на официальном закрытии чемпионата. Но не столько победа, наверное, делает этот праздник, сколько само участие, тот опыт, который ребята появились. Вот она, настоящая награда WorldSkills. И, наверное, поэтому нам так грустно расставаться с центром «Казань-Экспо». Даже нам, журналистам, было грустно покидать сегодня медиацентр. Но, как обычно бывает, после каждого праздника мы договариваемся увидеться снова. И надеюсь, что мы еще соберемся в таком же составе. Может быть, это тоже будет WorldSkills. На этом у меня все. Даяна. Спасибо, Зарина, а мы продолжаем. Искусственный интеллект – инструмент создания новых рабочих мест. О том, как развитие технологий повлияют на рынок труда, говорили сегодня в медиацентре «Казань-Экспо». Впервые на чемпионате в программу вошли соревнования по 25 перспективным направлениям Future Skills. По словам специального представителя президента России, директора направления «Молодые профессионалы» Дмитрия Пескова, большую роль в продвижении профессий будущего играют стартапы. В свое время именно так появились операторы беспилотного летательного аппарата. В сфере внедрения технологий, обработки больших данных и машинного обучения появятся сотни, подчеркиваю, сотни новых профессий. Сотни новых профессий. И миллионы новых рабочих мест. Они знают все о том, как печь, добывать уголь и ремонтировать грузовик. Это послы чемпионата WorldSkills и настоящие профессионалы своего дела. Их 10. Сегодня Нина Тарасова, Владимир Мельник и Владимир Чагин посетили Казань-Экспо. Они, как никто другой, знают, рабочая профессия открывает большую дорогу в жизнь. Когда-то они приходили к ней на мастер-классы, сегодня уже она наблюдает за их работой. Для кондитеров России Нина Тарасова – гуру. Она знает, как замешивать, печь, глазировать и карамелизировать. И как мастер своего дела сегодня за работу участников ставит 5. Первое, что бросается в глаза, это сахарная статуя. Я знаю не понаслышке, каково это работать с горяченным сахаром. Просто шикарно, ювелирно выполнена работа, очень чистая, качественная. Я представляю, как сложно судьям оценивать это. За достижениями начинающих специалистов следит и Владимир Мельник, герой труда. 30 лет добывал в шахтах уголь. Говорит, сегодня на новое поколение возложена непростая задача. Не только догнать, но и перегнать достижения его поколения. Сейчас нужно готовить, я вижу, что нужно готовить профессионалов. Готовить на самом высоком уровне. Потому что Россия, если она хочет быть конкурентоспособной на рынке, она должна производить продукт, который производится людьми, подготовленный по высоким мировым стандартам. Другого пути у России нет, я думаю.
Задача послов чемпионата – рассказывать о рабочих профессиях, работать руками, путь к высоким достижениям, уверены они. В свое время со слесаря-инструментальщика начинал пилот команды КамАЗ-мастер Владимир Чагин. Сегодня он на площадках WorldSkills. У всех одно, нужно было одно изделие сделать, допустим, какой-то квадратик. Там, сережки, но как бы насколько оригинально ты сделаешь, это уже зависит от тебя. Мне было интересно посмотреть и флористику, я очень люблю цветы, люблю сам делать букеты. Сейчас вот хочу посмотреть там, где происходит приготовление блюд, пищи. Безусловно, очень масштабное событие, очень полезное, я считаю, для привлечения внимания к рабочим профессиям. Рабочие профессии популяризируются и вне площадок чемпионата. Вот они, статуи, которые представляют маляра, электрика, флориста, строителя и повара. К ним подходят, с ними фотографируются, уделяют им большое внимание. Это не просто так. Именно эти направления сегодня имеют большой спрос. Зарина Ахметова, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань. Подготовленные медальоны для участников чемпионата WorldSkills представил сегодня Всемирный совет сантехников. Они достаются тем юношам и девушкам, которые продемонстрировали свое мастерство в компетенции сантехника и отопления. Сегодня медальоны вручил исполнительный директор WorldSkills International Дэвид Хоуи. Имена чемпионов WorldSkills дождемся только завтра к вечеру, а сегодня уже объявили победителей среди юниоров и представителей профессий будущего Junior и Future Skills. Если среди них наши ребята, знает Салават Мухаммадуллин, он сейчас с нами на связи. Добрый вечер, Даяна. Церемония закрытия и награждения Future и Junior Skills еще не завершилась, но уже можно с уверенностью сказать, что сборная России стала победителем в этих двух программах. У наших ребят большинство и золотых, и других медалей. И в этот вклад в это внесли и татарстанские ребята. Так, например, школьница, девятиклассница из Зеленодольска Илана Багаудинова взяла золотую медаль в компетенции ресторанный сервис. И сейчас я предлагаю послушать эмоции и ее, и других победителей и призеров. Давайте послушаем. Это непередаваемые эмоции, это вообще просто. А слезы — это слезы счастья. Вообще, я честно думал, что все-таки выиграю, потому что мы безумно много работали, мы вкладывали в это всю свою душу и получили результат соответствующий. Если честно, первый день у меня не очень прошел, потому что я просто не успевал. В общем, потом уже я как-то, понял, что волноваться не стоит, потому что я в любом случае здесь, это уже большая честь. Сейчас идет последняя часть церемонии награждения. А что касается Future Junior Skills, то впервые в истории они проходили параллельно практически наравне с основной программой WorldSkills. Future Skills — это профессии будущего, 25 компетенций, больше 150 участников из 17 стран. А что касается Junior Skills, то это соревнования среди школьников по 13 компетенциям, которые практически дублируют соревнования WorldSkills, где показывают себя уже студенты. И сегодняшнее закрытие Junior и Future Skills и награждение началось с поздравления президента WorldSkills Саймона Баркли. Сейчас я предлагаю его послушать. На сегодняшнем празднике мы увидели ваш потенциал, ваше рвение в обучении рабочих профессий. Все это в будущем поможет успешно участвовать в конкурсах профмастерства. Так завершается Junior и Future Skills. И кто знает, может быть, эти ребята, которые здесь в зрительном зале, уже через 2 года будут участвовать в основной программе WorldSkills в Шанхае. Будем надеяться. До скорой встречи. Даяна, передаю вам слово. Спасибо, Салават. О впечатлениях иностранцев от масштаба WorldSkills, вкусной экзотики от татарских кулинаров и русских морозах августа. Читайте в интернет-газете «Реальное время». А к теме WorldSkills мы еще вернемся. Это новости Татарстана и далее выпуски. От трендов к инновациям. На самом деле вы много интересных вещей сказали. В Татарстане могут внедрить новые прорывные технологические решения. Какие? Узнавал Рамиль Шайдуллин. Более 1000 журналистов на разных языках, но все об одном. Кубудия, that was quite nice. Чемпионат WorldSkills через объектив иностранных камер. Об этом Алия Хайрудинова.
Человек решит, что надо, нейросеть ответит «есть». Эта новая технология вскоре может проникнуть в самые разные сферы жизни Татарстана. Ее сегодня предложили Рустаму Минниханову на заседании Совета директоров Татнефтехиминвестхолдинга. Сюда приносят прорывные решения, которые могут быть полезны экономике и обществу. Чем удивили президента сегодня, Рамиль Шайдуллин. По производству полиолефинов в июне какой был пороговый KPI? Можно спрашивать через телефон, через компьютер, через любое средство связи. Это не футуристичное будущее, а уже настоящее, разработанная компанией из Тюмени. Программа, которая дает ответ на любой вопрос через информат, компьютер или смартфон. Мы, кстати говоря, сегодня имеем системы на русском, английском, казахском языке. Поэтому вот я сейчас буду говорить о предложениях для республики. Сразу скажу, что, конечно, мы готовы к работе с татарским языком. Систему предлагают внедрить и в Татарстане. Важно понять, где это сделать лучше. Ее надо просто по направлениям расписать нам. В работе МФЦ целую программу надо посмотреть. Так, время, когда самым верным помощником может стать не живой собеседник, а нейросеть, условно уже наступило. Только те, кто сегодня предлагает свои наработки, уверены, это еще не совсем будущее. Кроме умных помощников, нужны еще умные светильники, беспроводные сети и вежливые домофоны. На заседании Татнефтехиминвестхолдинга звучат самые разные предложения. От нейросетей до беспилотников, от систем обеспечения порядка на дорогах до сверхскоростного интернета в селах. Также мы бы хотели выйти за пределы городов. Нас интересует работа и в сельских районах, и в районных центрах республики. На самом деле вы много интересных вещей сказали в части безопасного города, в части организации Wi-Fi, опыта работы в Москве. Я попрошу министра с вами более подробно обсудит. Однако большинство предложений все же рассчитаны на промышленность, где никуда без технологий. Все эти проекты, которые связаны с цифровой экономикой, со всеми IT-подходами, со всеми, когнитивными системами, они могут применены на больших крупных предприятиях. Среди них химическая и нефтяная промышленность, телефония и энергетика. Что же из этого внедрится? Предложение обсуждается профильными министерствами. Рамиль Шайдуллин, Андрей Сантальцев, ТНВ, Казань. В Татарстане отпечатали избирательные бюллетени для голосования на выборах в Госсовет Республики. Их 2 935 411 штук. Сегодня в Центр избиркоме показали образцы. Для голосования по партийному списку это бюллетени зеленого цвета с защитной тангирной сеткой. Для одномандатных округов такие же, но розовые. Весь текст на 2 государственных языках республики – русском и татарском. Сегодня на заседании Центральной избирательной комиссии мы приняли решение о том, что уже 29 числа мы непосредственно уже будем направлять изготовленные, опечатанные наши бюллетени. Сегодня тоже мы продемонстрировали уже в нашей территориальной комиссии. В республике продолжается работа онлайн-сервиса «Мой депутат». Сегодня по поступившим обращениям жителей им перезванивали представители «Единой России». Вас беспокоит из партии «Единая Россия» по поводу освещения этой надписи на станции метро «Проспект Победы». И я, записываю, что вам на вашей улице необходим асфальтирование. Спрашивали о занятости молодежи, бродячих собаках и состоянии дворов. Со своим вопросом обратиться может каждый. Для этого есть сайт и телефонный номер с WhatsApp. Звонки принимают с 9 утра до 9 вечера. В день доходит до 30 сообщений. Просто идет живая. Ты чувствуешь нерв этой работы, ты чувствуешь пульс этой работы. И показывает то, что 6,5 тысяч обращений. И большинство из этих обращений, оно касается, конечно, благоустройства. Справедливо Росы Татарстана сегодня агитировали на улице. В людных местах работали пикеты, раздавали листовки кандидатов в депутаты и собирали наказы от жителей республики. Агитаторы стоят, рассказывают про кандидата, собственно. Помимо этого они дают какую-то агитпродукцию, листовки. Меньше 2 недель до выборов в Госсовет Татарстана. Будут ли жители республики голосовать, за кого и почему? Мы узнали в Казани, Альметьевске и Челнах. Обязательно. За кого будете голосовать? Я буду за «Единую Россию» голосовать. А почему? А очень мне нравится, потому что... Да, конечно. За кого будете голосовать? Я пока еще думаю. Нет, не пойдем. Почему? Нас не будет в городе. Думаю, да. А определились уже, за кого будете голосовать? Нет, не определилась. Я обязательно пойду в выборы, буду голосовать за «Единую Россию».
чтобы хорошо жили все. Пойду на выборы, но еще не решила для себя. Скорее всего, за справедливую Россию. А почему? Потому что, по многим причинам. Я, конечно, обязательно пойду на выборы. Это мой долг гражданский, поэтому обязательно. Я так полагаю, что, наверное, выберу Единую Россию, потому что эта партия мне интересна, потому что это партия стабильности. Естественно. А за кого будете голосовать и почему? Ой, вы знаете, я, как говорится, не приверженец какой-то либо партии, наверное, все-таки к Единой России склоняюсь. На мой взгляд, во всяком случае, там более такая сила собирается, которой можно доверить нашу страну. Сегодня весь татарский мир вспоминает подвиг Мусы Джалили и его соратников. Их казнили 25 августа в тюрьме Плецензее в Германии. В Казани к его памятнику у Кремля пришли сотни людей. С того трагического дня прошло 75 лет. Цветы, стихи, воспоминания. Специально в Казань приехала и дочь поэта, которая привезла фронтовые письма отца. Их показали всем гостям выставки. Она открылась в Нацмузее Республики. Потомки Мусы Джалиля в Казани. Они собрались в квартире, откуда он ушел на фронт. Сегодня Чулпан Залилова поделилась такими воспоминаниями, которые редко кому рассказывала. Вот за этим письменным столом ваш прадедушка Муса Джалиль всегда сидел и работал. Любимый стол, за которым по ночам писал стихи, личная библиотека, прижизненный бюст поэта. Каждая деталь – воспоминания. Дочь Мусы Джалиля, Чулпан Залилова, в день смерти отца привозит уже своих внуков в эту квартиру. Именно здесь она 8 января 1942 года последний раз видела отца. Лежала с большой температурой, а папа пришел в шапке, в валенках, в военной шапке, и я была очень удивлена. И он меня тогда спросил: «Ты меня отпускаешь на фронт?» И я махнула головой и отпустила его на фронт. Маленькая Чулпан тогда не знала, что отпускает навсегда. Отец всегда посвящал ей стихи. Их даже спустя время она читать не может. А вот письма с фронта постоянно перечитывает. Дорогая Чулпаночка, большое спасибо тебе за письмо. Ты пиши больше такие письма. Мне очень приятно их читать. Я сам тоже напишу. Вот вернусь с похода, буду писать. 25 августа – день памяти Мусы Джалиля и его соратников. В этот день, в 1944 году, джалильцев казнили в немецкой тюрьме. Я была там несколько раз, и для меня это каждый раз уходит просто кусок жизни. В том месте, в Плецензее, где сейчас мемориал, это место казни Джалиля и его соратников. И вот он пустой стоит, и ты себе представляешь, как они шли, 11, и как их на каждого затрачивали по 3 минуты для того, чтобы убить. За инструментами внучка и правнучка поэта. Музыкальный талант, говорят, передался от Мусы Джалиля. Он был самоучкой, играл на фортепиано и мандолине. Мой прадедушка был очень музыкальным человеком. И я думаю, он был бы очень рад, если бы узнал то, что я играю на скрипке. Очень люблю его творчество. Я учила его стихотворения. К 75-летию со дня смерти поэта потомки Мусы Джалиля хотят переиздать рукописи моабитских тетрадей, потому что главная память о нем – это книги. Вероника Гайнудинова, Рамзель Гарипов, ТНВ, Казань. И возвращаемся к главной теме этих дней. Чемпионат WorldSkills завершается. История о нем останется на странице газет и журналов, теле- и радиорепортажах, причем всего мира. Этот чемпионат из Казани освещали 700 журналистов, 300 из-за рубежа. Почему, поработав на WorldSkills, журналист из Индии решил выучить английский, а корреспонденту из Нидерландов больше не хочется в Абу-Даби? Мнение коллег услышала Алия Хайрудинова. Обычно героев ищут они, но сегодня ищут их. Речь о журналистах. На чемпионат WorldSkills их было аккредитовано более 1000. И, как увидели, чемпионат объективы иностранных камер. Постараемся узнать и мы. Гаджеты, компьютеры, иностранная речь журналистов из более чем 50 стран на 6 дней объединил WorldSkills. Родным домом стал медиацентр. Именно отсюда новости чемпионата летят во все уголки мира.
Все задачи, которые мы наметили, воплотили в жизнь. Как колумбийский журналист ставлю медиацентру отлично. Я был на нескольких чемпионатах WorldSkills, и это один из лучших по организации. Примите комплименты от Нидерландов. Мы приехали из Индии и не чувствуем себя как в чужой стране. Жаль, что русский знаем не так хорошо. Друзей стало бы еще больше. Цель – схватить лучший кадр. Это на площадке соревнований, а пока по расписанию обед. Сегодня на Казань-Экспо татарская шурпа. Вкусно, но я бы добавил еще немного соли. А у кого-то на столе уже знаменитый шпишмак – треугольник. Треугольники, чак-чак. Я люблю путешествовать, и первое, что я делаю в чужой стране, пробую местные блюда. Тут все очень вкусно. Хоть и пишут и транслируют на родном для них языке, пробуют выучить и пару русских слов. Доброе утро, спасибо. Привет. Спасибо. Освещают WorldSkills 700 журналистов, 300 из которых иностранные. Другими словами, российский чемпионат видят практически во всех уголках земного шара. Алия Хайрудинова, Игорь Романов, ТНВ, Казань. Еще больше новостей в наших соцсетях ВКонтакте и Инстаграм. Вечерний эфир продолжит программа «Вызов 112», а сейчас прогноз погоды. До встречи в 21:30. Здравствуйте! Скупое на солнце лето подарило еще один теплый день. А какая погода ожидает нас во вторник, узнаем через минуту. Давно мечтаете о новой кухне? Хотите качественно, в срок, да еще и со скидкой 20%? Тогда звоните в Данил Мастер 2-167-166 или загляните на сайт danil-master.rf. Лучший протез – тот, что в упаковке. Говорит Оксана Кузина, автор безоперационной технологии лечения суставов. Своим пациентам мы не рекомендуем соглашаться на сложное хирургическое вмешательство. С помощью передовых технологий, без операции, мы готовы восстановить родной сустав. Приходите в Доктор Ост. Убедитесь, что вернуться к полноценной жизни без боли и ограничений в движениях можно в любом возрасте. Федеральная сеть медицинских центров «Доктор Ост» – лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 10 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 10 тысяч операций. По данным сервиса Яндекс.Погода, пасмурный циклон принесет в Татарстан дожди разной интенсивности. 28 августа на юго-востоке в Бугульме, Бавлы, Азнакаево днем всего плюс 13, пасмурно и дождь. На северо-востоке, в Нижнекамске, Набережных Челнах, Елабуге до 14 градусов тепла пройдут дожди. На севере Татарстана, Менделинске, Агрызе, Менделеевске переменная облачность, дневная температура плюс 14. На северо-западе, в Варске, в Кукмаре, Балтаси облачная погода с прояснениями. Ожидаются дожди и 15 градусов выше нуля. Для юго-запада 28 августа будет пасмурным, дождливым и холодным. Днем всего плюс 12. В центральных районах в Чистополе, Альметьевске, Мамадыше днем плюс 15, пройдут дожди разной интенсивности. В среду ожидается такая же погода. Спонсор показа ПАО «Акбарсбанк». «Акбарсбанк» – универсальный банк, оказывающий все основные виды банковских операций на рынке финансовых услуг. Как для частных, так и для корпоративных клиентов. «Акбарсбанк» – банк для вашей жизни. Это успокаивающая терапия вместе с Акбарсбанком. Примите удобное положение и расслабьтесь. Процентная ставка на потребительские кредиты со страховкой 10,9%. Не от 10,9, а ровно 10,9%. Если вы не клиент банка, тоже 10,9%. Не больше, не меньше. На этом все. Еще увидимся. Мечтается о двухкомнатной за 3 100 000 рублей. Зеленый свет мечтам в жилом комплексе «Грин» от ЮЭТ. 5 минут до остановки Академия правосудия в Советском районе Казани. Звоните 233 03 03. Жилой комплекс «Грин» – это свежий воздух и речка рядом. Это 5 минут до остановки Академии правосудия в Советском районе. Это квартиры в сданном и строящемся домах по выгодным ценам. Звоните в ЮЭТ 233 03 03. В Казани переменная облачность, пройдут дожди. Дневная температура 15 градусов. Ветер умеренный до сильного. Атмосферное давление 751 миллиметр ртутного столба. Влажность воздуха 83%. В магнитном поле Земли небольшие возмущения. Берегите себя. Спонсор выпуска – аквапарк «Барионикс» на Гафури 46. Для вас комфортная детская зона, удобные раздевалки и автоматический подъемник кругов. Максимум отдыха по доступной цене.
Аквапарк Брионикс – это отдых для всей семьи. Здесь комфортная детская зона. Здесь не нужно таскать руки на себе. Здесь не нужно стоять в очередях. И все это по доступной цене. Аквапарк Брионикс на Гафури 46.